Електронні колективні звернення нова форма спілкування з керівництвом Дніпропетровщини. Президент України ще влітку підписав закон про електронні петиції. Відтепер звернення кожного українця може потрапити на стіл вищої влади. Дніпропетровщина зробила свій сайт для колективних звернень. Причому неважливо, скільки голосів набере такий електронний лист. Його все одно розгляне очільник області. Про це на презентації нового порталу розповів радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Юрій Голик. С другой стороны, у нас есть облгосадминистрация, которая отвечает за всю область. У нас есть губернатор, назначаемый президентом, это представитель президента на конкретной территории. Но в законе не прописано, как петиции должны подключаться к облгосадминистрации. Плюс есть понимание губернатора Валентина Резниченко о том, что нужно как можно больше общаться с жителями области. Поэтому, если по закону он должен проводить 4 приема граждан, 2 в Днепропетровске, 2 выездных, то на самом деле он меньше их 80 в месяц не проводит и побывал уже во всех районах. Вы знаете, что в области администрации есть контакт-центр, есть горячая линия губернатора, куда все жители области могут обращаться со своими проблемами. Поэтому губернаторам была поставлена задача найти а, механизм а, электронного обращения, а, так называемый коллективный звернение к губернатору. А, мы сделали отдельный сайт, у нас есть а, распоряжение губернатора соответствующее 28 октября 2015 года, есть отдельный сайт e на котором процедура следующая. Вы заходите, регистрируетесь, сейчас я вам покажу, как это происходит, либо на адрес электронной почты, либо на банк ID, которым уже все в Днепропетровске научили пользоваться, я надеюсь, оставляете ваше обращение тематику, сами определяете количество дней, которые вы даете на сбор подписей, и специально созданная комиссия один раз в месяц обрабатывает все коллективные звернения. Причем, если в случае с петициями, а петиции должны набрать 30 тысяч голосов по закону, в случае с коллективными звернениями, даже если будет один-два голоса, все равно это попадает в эту комиссию, и комиссия должна этот вопрос обработать. Почему это важно? Потому что Таким образом, для нас, как облгосадминистрации, для губернатора, как руководителя области, это еще один канал получения обратной связи от жителей. Это очень важно. А мы хотим понимать, что жители волнуют, с какими проблемами они сталкиваются и что они нам, как власти, предлагают сделать, либо от нас требуют. Так и появился портал e Его запустили сегодня и уже есть первые пять листов пропозиций. Чтобы скористаться ресурсом, достаточно зарегистрироваться на портале e Натиснути на кнопку Створити звернення. Зручна і зрозуміла форма зворотного зв'язку не викличе зайвих питань. Заповнивши поля, потрібно натиснути Створити. Після цього звернення перевірять медератори. Якщо в ньому немає нецензурних слів або, наприклад, екстремістських закликів, воно відправляється на сайт. Усі звернення потрапляють на розгляд комісії для керівництва області. Це ще один канал зворотнього зв'язку. Ми хочемо і повинні знати, що важливо для наших мешканців і що ми можемо для них зробити, зазначив керівник Дніпропетровщини Валентин Різніченко.